Добрый день! Сегодня специалисты компании «Партия тепла» приступают к монтажу очередного камина. В данном случае у нас использована стальная топка, это отечественный производитель. Топка будет с угловым стеклом, с боковым открыванием дверцы. Дверцу пока что сняли, она убрана подальше, чтобы не разбить это стекло в процессе монтажа. В общем, собственно, завезли материалы все. Как видите, в доме везде уже чистовая отделка, мебель, поэтому вся поверхность защищена гофрированным картоном. Камин будет устанавливаться вот у этой стены. Здесь также будет смонтирована противопожарная стенка. Под нами ламинат, под ним теплый пол. Поэтому для того, чтобы не повредить при креплении нижнего контура, чтобы не повредить теплый пол, здесь будет подготовлен подиум из газобетона на клеевой основе, и уже к нему будут крепиться все необходимые элементы для формирования внешнего каркаса вокруг топки. От топки будет смонтирован термораспределительный кожух и будут уходить воздуховодные каналы. То есть здесь планируется подача горячего воздуха на второй этаж в 3 помещения. Ну и понятно, что на первом этаже точно так же будет выходить все. Эти воздуховодные каналы будут оснащены вот такими задвижками. Они будут стоять на стартовом участке, вот таким каким-то образом, и будут позволять перекрывать воздуховоды на второй этаж. То есть при необходимости второй этаж можно будет отсечь, и все тепло пойдет на первый этаж. В данном случае мы рассмотрим топку с подовым горением, то есть нет колосниковых решеток. На эту топку нет необходимости ставить какую-то дополнительную шиберную заслонку. У нее достаточно качественно сделан режим подачи воздуха на горение, и одной задвижкой регулируется полностью вся тяга. То есть интенсивность горения регулируется всего одной задвижкой. Топка очень удобная, качественная. Сейчас, конечно, и подорожали сильно, но за качество, как говорится, платить не особо жалко. В общем, сегодня будем начинать, будем делать, будем рассказывать. Спасибо за внимание. Добрый день. Сегодня специалистами компании «Партия тепла» завершен монтаж очередного камина. Здесь использована стальная топка с угловым стеклом, с боковым открыванием дверцы. Вот так это работает. Я показывал, когда мы только завезли это все, дверцы не было на топке. И сейчас у нас пробная затопка для того, чтобы заказчику показать, все рассказать. Вот так работает камин, то есть никаких выхлопов в помещении дымовых газов нету. Горение ровно, гладное, регулировка очень четкая. Это отечественный производитель у нас, стальная топка. Вокруг топки смонтирован термораспределительный кожух. Но сейчас он скрыт уже термоизоляционным коробом. Но смысл в том, что этот кожух позволяет отопить помещение не только то, в котором находится непосредственно камин, но и смежные помещения, помещения второго этажа. В данном случае воздуховод у нас выходит слева и справа от камина на первом этаже, для того, чтобы ту часть дома можно было отапливать. И 2 воздуховода поднимаются на второй этаж, там они тоже раздваиваются, в итоге отапливаются 3 комнаты. Те воздуховоды, которые идут на второй этаж, оснащены задвижками для того, чтобы их можно было отсечь, то есть чтобы подачи воздуха в ту сторону не было. Таким образом, можно будет при перекрывании второго этажа очень эффективно отапливать первый, то есть все пойдет на первый этаж. Кроме того, термоизоляционная камера вентилируется для того, чтобы не было перегрева топочной камеры, корпуса топки. Отсюда воздух забирается, в том числе и на горение, и, соответственно, отсюда выходит теплый. Ну, вот, топится она, может, минут 10, вот отсюда уже пошел теплый воздух. Сейчас будем решать с отделкой, чем это будет облицовываться все. Ну, а сейчас вот полностью рабочий камин пока что в черновом виде. Ну, в общем, будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Спасибо за внимание, обращайтесь в компанию «Партия тепла».